Что есть дороже наших детей? Что есть дороже у любого народа, у любой матери, у любого отца? Вам, кому еще и нет 16, вам, кто не знает, что такое война, посвящается, чтобы помнили, чтобы поняли. Пришла война, пришла беда, и загремели небеса, как будто кто-то молотком по ним стучал, и даже гром казался самым страшным сном. Пришла война, когда все спали, пришла беда, ее не ждали, и все тогда, и стар, и мал, как мог, отчизне помогал. Пришла война, пришла, не постучалась, ворвалась в дверь в советскую страну, и сразу тысячи дверей сорвались и пропустили страшную беду. Пришла война, она была жестока, беспощадна, как ураган прошлась по судьбам всех людей. Мы не готовы были, мы не ждали, мы солнцу радовались и мечтали, а тут темна, разрывы бомб. Военные. Папа, мама, братишка и я. Тут я плачу, а тут я с мороженым. Тут мы с Зойкой держим кота. Я в матроске с косой до пояса, на качелях у Коки в саду. Здесь мы все на веранде обедаем, до военным ушедшим временем. Вот в снегу катаюсь с горки, вот на даче, цветы, река. Это бабушки. Это дедушки, только все зачеркнула война. Здесь вот мама поет под гитару, здесь вот с братиком на руках. Я в холодной блокадной комнате над альбомом сижу в слезах. А здесь я с мамой и с папой, а рядом братишка Мишка. Мы вместе гуляем по парку, мы счастливы, но все разрушила проклятая война. Как недавно все это было, только все разорила война. Довоенные фотокарточки, слабый отсвет его натекла. Кто возвратит им детство? Кто возвратит им детство? Можно спросить. Что героического в том, чтобы в 5, 10 или в 12 лет пройти через всю войну? Что могли понять, увидеть, запомнить эти дети войны? Многое. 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 Ты помнишь, что когда-то в густом дыму в крови шли на бой ребята, ровесники твои? Пускай сейчас их нету, но только все равно их песни не допета, допеть нам суждено. Пускай в сражении правом скосила смерть ребят, но все ж на фланге правом всегда они стоят. Всегда герои с нами стоят в строю одном. Мы имена их знаем, в лицо их узнаем.
хочу, но все равно молчу. Ведь там, где папа нас сейчас, потяжелее, чем у нас. Не разрываются снаряды здесь, и дом у нас с тобой есть. А главное, фашисты далеко, да и кому в стране легко. А помнишь блинчики с вареньем, те с маминым печеньем, которые по праздникам она пекла? Сейчас бы съела все одна. Опять о еде заговорила. Уж лучше б душу не травила. Чем чаще вспоминаешь о ней, тем голод чувствуешь сильней. А мне воспоминания эти не нужны. А вот и мамины шаги слышны. Не вздумай хныкать перед ней. Дай отдохнуть сначала ей. Понятие «дети» и «война» несовместимы. Однако детям пришлось вместе со взрослыми пережить всю трагедию военных лет. Они не понимали, что происходит. Почему нет папы, почему мама плачет, почему постоянно хочется есть, почему по вою сирены надо бежать в бомбоубежище. Детям войны незнакомые игрушки, слаще пирожных хлеба горбушки, знали беду и печаль, и разлуки. Сколько работали слабые руки. Дети войны, дети-сироты, их принимали в солдатские роты. Часто бывало, они воевали, дети повсюду отцов заменяли. В поле грузили картошку мешками, все для победы, голодные сами. Раненых с фронта везли эшелоны, дети в тылу разгружали вагоны. Госпиталь фронтовых медсобаков, юные девочки в белых халатах. Темная ночь, да круги под глазами. Сколько без сна, уж не помнят и сами. Неправда, что не помнят дети все тяготы военных лет. Мы книга боли, мы книга памяти и воли, и детских маленьких побед. Весть пошла. Фашисты подлые разбиты, российской армии хвала. Вздохнули полной грудью люди. Конец войне, и многоцветные салюты сверкали долго в вышине. Гром торжества могучим балом катился по краям родным. Отечество салютовало отважным воинам своим. Праздничный флаг в небеса поднимая, входит на площадь 9 мая. Город в парадную форму одет, даже у солнца торжественный цвет. Этот святой героический праздник поровну делит прадед и правнук. Воинов хочет обнять вся страна, с гордостью глядя на их ордена. И марширует в шеренгах парада мужество Бреста и Сталинграда. Ратная доблесть наших полков не потускнеет во веки веков. Прадеды, деды, солдаты победы, в бронзе отлиты, в песнях воспеты. Слава погибшим, слава живым, всем полководцам и всем рядовым.